Дякую, Олександре. Дійсно залишилося кілька лічені хвилини залишилося до початку пленарного засідання. Отож, спробуємо дізнатися з, як, з, чим, з якими настроями йдуть депутати сьогодні на це засідання. Як вони розпочнуть свою роботу? Поряд зі мною народний депутат України, представниця фракції опозиційного блоку Наталія Королевська. І саме їй я адресую питання, які стосуються. Цілого блоку документів, які розглядаються в контексті соціальної і гуманітарної політики, в переліку тих документів, які є в порядку денному, є питання, які безпосереднього вашого авторства, як загалом вони оптимізують систему соціального захисту. Спасибо большое. Действительно, у нас впервые за последние два года сегодня комплексно рассматривается вопрос социальной защиты. Оппозиционный блок не раз настаивал на том, чтобы у нас сделали несколько часов в парламенте, посвященных социальному положению дел в стране. Сегодня рассматриваются важные законопроекты, и мы очень надеемся, что они найдут поддержку зала. К сожалению, так и не включили в повестку дня вопрос пенсионного обеспечения, потому что мы считаем, что он сегодня самый-самый важный и самый актуальный. Но, ну, как говорится, лед тронулся, и сегодня будет первый шаг в э, законопроектов и по переселенцам. Это два законопроекта, очень важных, мы, конечно, их будем поддерживать. закрытым законопроект... про часовое проживание бескоштовное и харчевание детей? Да, да, да. Э, законопроект происходит. моего авторства и авторства э, пани Веселовой. Мы рассматриваем относительно питания детей, э, детей-переселенцев в школах и в садиках. И законопроект авторства Фаната Руты относительно э, предоставления временного жилья э, также внутренне перемещенным особам. Поэтому мы надеемся, что этот пакет будет поддержан. Мы, конечно, за него будем голосовать независимо от авторства. Потому что для нас самое важное, чтобы вот первые шаги в поддержке переселенцев, что за три года у нас правительство так и не нашло времени решить этот вопрос, что они сегодня будут приняты в парламенте. Загалом, до Величезна і в рамках меморандуму і тих вимог, які виставляються нам, і в рамках того, що прем'єр пообіцяв, що жовтня місяця підвищиться рівень пенсійного забезпечення. І саме про це я хочу запитати у народного депутата України, представника блоку Петра Порошенка в Верховній Раді Дмитра Я вітаю вас на нашому майданчику. От в контексті загалом логіки продовження пенсійної реформи, що передбачається хотів... на рівні уряду і парламенту, да, хотів би тільки підтримати колегу относительно важних законопроектах по пересіян. Действительно, проблема переселенцев актуальна. Я сам из Севастополя, поэтому я прекрасно знаю эту проблему. И она связана не только с тем, что нет обеспечения переселенцев, еще нет банально правильной процедуры регистрации. Потому что на сегодняшний день, например, жители Крыма, приезжающие на материковую часть Украины, фактически являются не резидентами. То есть они уже ограничены в своих конституционных правах, хотя они являются гражданами Украины. Поэтому в целом Данные законопроекта, о которых сказал коллега, полностью должны быть поддержаны залом. И единственное, может быть, там есть кое-какие правки, которые необходимо внести, но тоже вопрос дискуссионный. Что касается пенсионного обеспечения, uh -huh. то прежде всего требование идет относительно пенсионной реформы. Мы должны понимать, что не идет вопрос о повышении. На сегодняшний день в зале повышение пенсионного возраста не пройдет. Я в этом не сомневаюсь, ни одна из фракций не поддержит эту инициативу. А что касается самой пенсионной реформы и пенсионного страхования, которое подразумевается в том числе после введения Реформы, то э, вопрос глобальный, потому что на сегодняшний день мы все прекрасно понимаем, что пенсионный фонд является убыточным, э, он очень большое количество ресурсов потребляет со стороны национального бюджета и действительно ведет к существенному увеличению дефицита бюджета. Данную ситуацию нужно менять, она появилась не сегодня, не вчера, она является глобальной проблемой Украины. И то правительство, которое сумеет завершить пенсионную реформу, э, действительно получит войдет в историю, да, войдет в историю и, возможно, на первом этапе действительно получит где-то какой-то негатив, но это то, что в будущем приведет пенсионный фонд к уменьшению дефицита. Это означает, Если можно... что можно ожидать самое питание, которые касаются реформы пенсионного обеспечения? То есть мы увидим и страхование в системе пенсионного обеспечения? Сейчас очень правильно сказал мой коллега, что тот, кто проведет успешную пенсионную реформу в нашей стране, тот войдет в историю. Сегодня у нынешнего правительства есть все шансы в эту историю вляпаться. Потому что, к сожалению, mm -hmm. вот они пообещали МВФ тайно, кулуарно, никому не анонсируя тех договоренностей, вот за что они продают сегодня страну, получая 1 миллиард долларов, пообещали, что они в апреле проведут пенсионную реформу. Но я абсолютно уверена, и никто этого не позволит сделать, потому что осталась следующая, последняя неделя работы парламента в апреле месяце. Никто проекта пенсионной реформы от правительства еще не видел. И Здесь ни в коем случае нельзя допустить ошибки. То есть, вот право на ошибку здесь нет. И поэтому мы предлагаем следующий план действий. В первую очередь мы должны вернуть доверие людей к пенсионной системе. И сегодня задача это поднять и проиндексировать пенсии людям. Вопрос, где взять Вся, деньги. А да. современнивание пенсии и поднятие минимальной и по всей шкале пенсии. Вопрос, где взять деньги. Во-первых, форма это не только поднятие. Безусловно. Но для того, чтобы провести качественную реформу. Мы, в первую очередь, должны сегодня восстановить справедливость, которая нарушена. не Господи. было что индексирование никогда, никогда не подразумевается, чтобы что минимальный... Может, не, я раз перебила, хорошо, хорошо, хорошо. не было еще такого, чтобы минимальная зарплата и минимальная пенсия, разрыв между ними был почти в три раза. Такого никогда не было в стране. И поэтому, первую очередь, то, что наобещал премьер, если бы все, что он обещал, выполнялось, то мы бы жили уже и манда небесная Сыпалась бы нам на землю. Поэтому наша задача сегодня людям до желтня, нечем дожить. Сегодня пенсионеры просто голодают, перестают лечиться, и мы видим колоссальную смертность среди пенсионеров. Поэтому в первую очередь, на чем мы настаиваем, и то, что я уверен, в состоянии поддержать весь парламент, это поднять сегодня пенсии. Это наша общая задача. Можно ну, я... сапеллировать, да? Mm -hmm. Понимаете, вот индексация пенсии, вот всегда любое правительство ранее говорило о том, что индексация пенсии это уже якобы реформа, это никакая не реформа. Это банальная индексация, это то, что парламент и правительство должны делать автоматически, не подводя ни под какую да. дискуссию. Абсолютно. А мы Абсолютно. сейчас говорим о более глобальном угу. плане э, реформы пенсионной как таковой, для того, чтобы пенсионный фонд не был убыточным. Так вот, ключевой момент заключается прежде всего в том, что э, мы не должны думать только об индексации. Мы должны думать о более глобальных вещах, которые позволят реформировать всю систему для того, чтобы она не была убыточной. И вот следующее. Э, миф о том, что якобы будут поднимать пенсионный возраст угу. и о том, что якобы правительство дало это гарантии, это только пока слухи. you <laughs> никто никаких подписей правительства под такими документами не видел, и я не сомневаюсь в том, что украинский парламент никогда не проголосует за поднятие пенсионного возраста в данном составе. Если Можно чуть да. чуть поправлю коллегу. Действительно, сегодня правительство стало более хитрее, и они не пойдут в лобовую на поднятие пенсионного возраста. Есть ряд таких внутренних инструментов, как поднять пенсионный стаж, как поднять и как бы, усложнить процедуру выхода mm -hmm. на пенсию человека, ограничить возможность начисления коэффициента по пенсии. То есть, нюансов э, столько много в пенсионной системе, Поэтому почему мы настаиваем, чтобы открытая была дискуссия. Пенсионная реформа, она должна быть деполитизирована. Мы сегодня должны объединить профессионалов, экспертов, общественное мнение для того, чтобы подготовить качественную и профессиональную реформу. Мы говорим про пенсійну реформу дійсно і такі стислі терміни до кінця квітня, практично те, що ви висловлено меморандум, терміни і так тільки ми говоримо про реально і чи можна взагалі казати про комплексний підхід до цього питання, адже такими точковими змінами до закон... Надався, ми можемо просто розбалансувати загалом питання, які стосуються само, пенсійного само... забезпечення і подальшого якісного реформування пенсійної системи саме собою. В тому те -то і діло, що на сьогоднішній день процес знаходиться в відкритій дискусії, і в тому числі мій профільний комітет, бюджетний комітет уже кілька разів розсматривав пропозиції і правительства і. других организаций, которые предлагают в том числе заниматься пенсионным реформированием. И на данный момент единой формулы нет. Это то, что еще подлежит дискуссии и должны пройти не один комитет. Для то есть чтобы... термины выставлены не кинец квитня, а единые формулы. А, на пока, же, день. пока что на сегодняшний день есть предложения, которые были подданы жесткой критике, в том числе жесткой дискуссии. И для того, чтобы найти правильную сбалансированную формулу о том, как вы сказали, необходимо идти к этому постепенно, исходя из тех норм, которые не будут подразумевать, в том числе и наличие популизма и политизации данной реформы. К сожалению, это, это будет сложно, но... за рамки выполнения Украины вим... и вим... мог меморандума. Деньги ну, же уже дали, поэтому уже можно не выполнять. Но, но наши правительства, когда сюда и... подписывают, они а не думают о да, людях, как они будут жить mm -hmm. в результате того, что они нам подписывали. Они не думают, как будут имидж страны потом сохранять. То есть вот они подписали, что они в апреле проведут пенсионную реформу, при этом еще не подготовив модели. Здесь коллега правильно говорит, что нет единой профессиональной системы. То есть мы подготовились свою концепцию другие депутаты подготовили какая-то есть концепция у правительства но мы не имеем права на ошибку и поэтому мы предлагаем следующую последовательность нам ничего не мешает и сегодня есть деньги в бюджете поднять пенсии нам ничего не мешает сегодня создать такую деполитизированную рабочую группу чтобы найти консенсус и принять профессиональное решение и выйти осенью в парламент уже действительно Пани Наталья, то есть вот питание достаточно коротко вы проработаете дисс на бюджетном комитете и МВ это це в чергу чекає спроможність України повертати кредити. Що планується для питань наповнення пенсійного фонду, і дійсно це в контексті уже меморандуму опять же, предложения, которые были поданы в том числе и организациями профильными от МВФ, и которые подразумевали, каким образом должен наполняться пенсионный фонд, это те процедуры, которые не являются популярными на сегодняшний день, те, которые будут подразумевать, если и присутствие даже индексации пенсии, да, но в любом случае будет подавлять рост инфляции, на что на сегодняшний день ни в коем случае правительство не должно идти. Поэтому самое важное сейчас сбалансировать и найти итоговую финальную версию пенсионной реформы, которая максимально сбалансирует сегодняшний Міші ресурси пенсіонного фонду і позволя і запустити вже пепі позволять окремі механізми та зводять постійно запустіть процеси того, щоб пенсіонний фонд уходів по діфіцита. Дякую, розпочинається пленарне засідання. Наталія Королевська і Дмитро Білоцерковість народні депутати гостями нашого майданчика. Не перемикайтесь. Парламентський далі в прямому ефірі транслюватиме засідання парламенту.